Головнокомандувач збройних сил України Олександр Сирський відвідав фронт. Дві доби був на фронті. Я зацитую, що сказав Сирський. Записав у зв'язку зі складною ситуацією на сході протягом двох діб працював у частинах, які ведуть оборонні дії на Покровському та Курахівському напрямках, тобто на напрямку головного удару противника. Саме тут зосереджені основні ударні сили ворога, який намагається прорвати оборону наших військ та розвиваючи успіх, вийти до великих населених пунктів Курахове та. Покровськ. Олександр Сецький розповідає, що ворог переважає в усі засобах, але ми тримаємо оборону. Чи справді така важка ситуація на цих двох напрямках, плацдармах? І наскільки серйозно під загрозою є місто Корахова та Покровськ? Ну опасність є Вачерітіна. Тобто, ісходя із тих ліній оборони, які є і були, по крайней мере лет 10 2014 -го года они отстраивались линии обороны как раз проходят по Курахова Карловке вот Очеретина вниз по по гряде это гряда которая это, это гряда, старые горы Донецкие то есть у россиян есть возможность выдавить нас в принципе до этой гряды но дальше они уже пройти просто не смогут там действительно разница в высотах серьезная при подходе к этим высотам хорошие ну, небольшие не реки но очень хорошие уже озера то есть запруды водохранилища сеть водохранилищ которая идет практически из-под очеретина вниз до кураховой дальше вниз то есть по большому счету подход с востока к этим каким водохранилищем такой заболоченный болотистый очень сложно выполнить эту задачу. Почему россияне и пошли через Очеретино? Это высота, то есть они по, по высотам пытаются пройти, потому у нас сейчас основная задача – это остановить э, движение россиян в районе Очеретина. Скорее всего, Сырский этим и занимался, потому что вот последнее время уже э, не, не наблюдается продвижение на запад э, и со стороны Очеретино. Россияне сейчас пытаются у, у, усилить кланги. То есть этот, э, этот э, бросок, который они совершили до Очеретина, они оставили фланги голыми практически. Вот сейчас они их укрепляют, расширяют, по крайней мере, там это уже видно. И они уперлись в, в те заград за, за, за мероприятия, которыми как раз вот Цирский, скорее всего, и занимался. Потому возможность их остановить однозначно есть. Развитие ситуации купировать тоже можно единственная вот, скорость передвижения тех запасов и тех, той поддержки, которая нам Виділили последнє час на Сєдні Штати, а на якраз стабилизацию стабілізацію випал. То есть напрямую. зависит от количества боєприпасів. Пане Романе, Якщо ми говоримо вже про фронт, два дні тому стало відомо, і це є факт вже на відео. В районі Часового Яру, от я продемонструю на карті, на підходах в лобових атаках синеньким кольором це знаходиться. От власне канал Сіверський Донець Донбас. І от десь орієнтовно в цьому місці між жовтневим і е, новими е, масивами був підірваний міст. Е, е, як ви вважаєте, хто міг підірвати цей міст і на що впливає загалом зникнення цієї переправи? Ну, а от хорошо видно по відео. От якраз Сєверський Донець, Донбас, канал, от добре оборудований. практически как такая серьезная водная преграда. Это и есть одна из основных наших, одним из основных наших рубежей обороны перед Часовьяром. Он идет между Бахмутом и Часовьяром. Но восточную сторону этого канала мы удерживаем, то есть мы еще его не используем как рубеж обороны на данный момент. Потому подорвать мост могли только россияне. Вряд ли это наши, смысла нет, нам еще надо перебрасывать на восточный, э, э, восточный берег этого канала, там рядом с каналом идет шоссейка. То есть вот это вот канал и шоссейная дорога, э, да, довольно-таки неплохой рубеж обороны. Опять же, пока мы его не используем, россияне до него еще не дошли. Э, потому подрыв моста совершили однозначно россияне. Почему? Потому что через этот мост э, ш, шло снабжение наших войск, ну по крайней мере безперебойное. Сейчас будут кое-какие проблемы, но ну, я думаю, наши инженерные бригады быстро его быстро его восстановят. То есть мы удерживаем часов яр, удерживаем седьмое число с дедлайном не сложилось у россиян. То есть часов яр стоит и стоять будет, если будет достаточное количество боеприпасов. А якщо поставить строй правоохранителі хоча б з десяток бригад а кількість однозначно є, то у нас ситуація по востоку буде неплоха. Пане Романе, і видання індепендент, посилаючись на супутникові знімки, каже наступне: що Кримський міст вже не функціонує. В якому розумінні Що вже три місяці як все військове спорядження, боєкомплекти і так далі, все, що потрібно для ведення окупаційної війни в Україні, Росія Керченський міст не використовує, тому що дуже і дуже переймаються. Ну паспорив би я з цим заявленням. Діло тому, що во первых якщо считать Керченську переправу як такову, это не только мост, это що рядом паромна переправа параліна. То есть там три практически моста. Автомобильный мост, железнодорожный мост и паромная переправа, которая рядом находится. И потому по всем трем направлениям россияне перебрасывают военную амуницию, в том числе и по железнодорожному мосту. Просто они не тягают степки по 50-60 вагонов. Это идет не железнодорожный состав 3000 тонн. Они, они перебрасывают там по 3-5 по вагонов, максимум 10, если порожняком идут в обратную сторону. Потому отсутствие 60 вагонных степок это совсем не говорит о том что они его не используют используют и просто другого варианта это у них нет железная дорога у них только одна она еще не запущена вторая до да, железка с ростова не запущена вот они пытаются в ближайшую там неделю полторы ее запустить, потому а так как э, есть моменты э, при переброске связанные только с железнодорожными платформами, то есть россияне перебрасывают те же ракеты там пятиметровые, ну и все что не габаритные грузы особенно они перебрасывают по железке, потому здесь э, скорее всего недостаток информации у, индеп у, индеп у «Индепенденса». Почему и нужно уничтожать однозначно? Даже не один Керченский мост уничтожать надо еще и паромную переправу. Через паром паромами россияне перебрасывают основную часть войск в автомобильных грузов. По крайней мере, почему? Потому что по автомобильной переправе там есть моменты, связанные с весом. То есть все, что легкое, оно идет по авто дороге по Керченскому мосту, а тяжелое техника, она перебрасывается именно по паромной переправе. То, о чем говорит Independence, переброска по автомобильным дорогам оккупированного Донбасса, Запорожья и Херсонщины, да, действительно, они отстроили сейчас четыре полосы дороги, если так смотреть, восстановили от Донецка до Ялты, практически четырехполоска идет, и потому и по ней перебрасываются тоже грузы, но Россия автомобильным путем все перебросить не может. Железнодорожное сообщение у них однозначно одно из такого серьезного функционала, почему его надо уничтожать. И Керченский мост, и мост через Кальмиус. Как только будет запущена эта железная дорога с Ростова, однозначно надо будет уничтожать мост через Кальмиус. Почему? Потому что... Железка, якщо не почнуть тягати з в, на Донбас, грузи, То вони можуть їх в принципі, і до Криму протягувати. Там, в принципі, железна дорога вже готова по Донбасу, по окупірованню Донбасу, Запорожжю і Херсонщині. Пане Романе, ну і також знову ж таки наш хороший друг України, колишній командувач сухопутних військ США в Європі, пан хоче скаже, що Крим є надважливим у цій війні і повторює, що географічно він добре розташований, і хто матиме перевагу, хто контролюватиме півострів, той матиме найбільше шансів перемогти в цій війні. А без Криму ну, у нас абсолютно немає ніяких шансів одержати юг країни. Ми потеряємо Одесу, тобто без засвободження Криму, потеряємо Одесу і, і Ніколаєвий Херсон однозначно. Почему? Потому що. Крымская группировка, тот, кто владеет в этом смысле Крымом, тот владеет югом Украины. Поэтому нам однозначно начинать освобождение надо именно с Крыма. Вплоть до того, что да, довольно-таки серьезно останавливать любые действия наступательного характера по востоку Украины, сосредотачиваться именно на Крыме. Почему вот в прошлом году было непонятно, зачем мы вообще на востоке двигались смысла не было абсолютно никакого, то есть более-менее заняли высоты, ну в этом был смысл, но опять же не, выровня, не выровняли позицию, то есть не успели. Тогда надо было чуть по-другому действовать. А направление однозначно Крыма и то вооружение, которое к нам сейчас заходит, оно должно работать по Крыму, начиная с Керченского моста, начинать надо с Керченского моста, а заканчивать уже где-то под новой Каховкой. Ну вот примерно так. И любые действия наступательные должны быть направлены в сторону Крыма, для того, чтобы его контролировать, освободить, а дальше уже двигаться на Донбасс, выравнивать линию фронта по линии границы. Но это уже чуть дальняя перспектива. Пане Романе, і от самі ж окупанти повідомляють, що вони втратили елітний екіпаж. Там якісь топові аси, пілоти І су 34 Наразі невідомо причини, як це відбулося, але сам факт того, що вони втратили і машину, і що важливо, дуже цінний навчений екіпаж. Це факт. Сутрі 34 як мінімум, катастрофа уже підтверджена Су 34 погиб погіби, екіпаж і самоліт. Над валуйками это курс захода российских бомбардировщиков су-3-4, при сбросе кабов с, с большой высоты заход для выполнения боевых задач на купинском направлении. То есть, скорее всего, варианта ну как минимум три варианта: то, что, то, то, что потеряли они самолет Су 3-4, и экипаж это уже 100 процентов, подтвердили и наш Генштаб, и россияне. Вопрос? механизм потери варианта три отказ с авиатехники но дело в том что э, даже при отказе авиатехники экипаж бы катапультировался тем более там принудительное катапультирование один летчик может э, катапультировать другого а, а вот э, это это первый вариант второй вариант э, сход нештатный сход боеприпаса дело в том что иногда при сбросе авиабомбы из-за определенных э, маневров самолета в, в этот момент, если особенно экипаж э, не подготовлен, то авиабомба может по, при сходе повредить самолет. И вот тогда в этом случае, э, естественно, гибнет и самолет, и могут погибнуть и летчики. Не успевают просто отреагировать на э, нештатный сход. Ну и третий вариант – это уничтожение нашими средствами ПВО до валуек допустим, в принципе блуждающий патриот однозначно достанет там дальность около 80 километров и по большому счету с левого с правого берега скола мы могли бы тоже его сбить. но неважно главное важно какой механизм, главное что россияне потеряли еще один борт, который в принципе для нас был очень важен так как именно сутри су 4 являются носителями «Кабов», и это основная цель в ближайшее время, после захода в 16 как раз Су-3-4, эти бомбардировщики будут основной целью для того, чтобы обезопасить наших ребят от этой смерти с воздуха.